Сенсация на годы вперед. Евросоюз бессрочно заморозил российские активы. Орбан и Фица уже успели сказать свое против. Политологи успели объяснить, почему это никак не поможет Кремлю. Россия атаковала турецкое судно в порту Одесской области. Жуткие интриги в Пентагоне, как Хекзет пытается удержаться на должности. Британский король записал обращение с призывом срочно сходить к врачу. И официальное заявление Санта-Клауса перед Рождеством. Речь, достойная самых крутых президентов. Один день. События, которые меняют мир. Подписывайтесь на наш канал. Президент США Дональд Трамп высказался за создание на Донбассе свободной экономической зоны, то есть условной юрисдикции для избранных предпринимателей, которые пользуются льготным режимом налогообложения. Эта риторика знакома жителям региона с 1993 года, когда в Донецке была создана свободная экономическая зона, действовавшая до начала 2000-х. После первых успешных реформ и с началом экономического роста в Украине существование СЭЗ было признано неэффективным и опасным с коррупционной точки зрения. Затем требование создать на Донбассе свободную экономическую зону в 2014 году выдвинули российские боевики из террористической организации «Донецкая Народная Республика». А теперь требование создать СЭЗ «Донбасс» внезапно повторил Дональд Трамп. Так что мы многое сделали. 8 войн. Никто никогда не останавливал 8 войн. Осталась еще одна. Я думал, что самой простой будет страна, с которой вы довольно хорошо знакомы. Россия и Украина. Но даже там сейчас есть серьезный прогресс. Можете рассказать, как будет работать эта свободная экономическая зона в Донбассе и на территориях, которые Россия захватила силой? Я не хочу сейчас в это углубляться. Это очень сложная ситуация, но это может работать. И многие люди хотят, чтобы это сработало. Все, чего я хочу, это остановить гибель 25 тысяч человек в месяц. Европейский Союз на неопределенный срок заморозил активы России в Европе. Ранее заморозка продлевалась каждые полгода, теперь это не потребуется. Активы будут оставаться заблокированными до тех пор, пока Россия не прекратит войну против Украины и не компенсирует ущерб, нанесенный стране. Президент Совета ЕС Антонио Кошта отметил, что решение окончательно принято, и следующим шагом станет обеспечение финансовых потребностей Украины на 2026-2027 годы. С помощью этих средств ЕС планирует предоставить Украине репарационный кредит на сумму около 140 миллиардов евро, который пойдет в том числе на вооружение страны. Деньги будут возвращены России только после окончания войны и компенсации ущерба. Большая часть замороженных активов, около 190 миллиардов евро, хранится в депозитарии Евроклир в Бельгии. Россия уже объявила, что намерена подать иск в арбитражный суд Москвы к Евроклир из-за планов использования этих средств для кредита Украине. Дружественные Москве Венгрия и Словакия выступили против решения Евросоюза о бессрочной заморозке российских активов в ЕС. В публикации в Facebook в пятницу премьер-министр Венгрии Виктор Орбан назвал план незаконным и заявил, что Брюссель перейдет Рубикон, если проголосует за решение, которое нанесет Союзу непоправимый ущерб. С сегодняшнего дня в Европейском Союзе будет упразднено верховенство права, а европейские лидеры поставят себя выше правил. Европейская комиссия вместо того, чтобы следить за соблюдением соглашений ЕС, методично нарушает европейское законодательство. Она делает это для того, чтобы продолжать, казалось бы, бесконечную войну в Украине. И все это происходит средь бела дня, менее чем за неделю до заседания Европейского Совета, важнейшего органа ЕС, куда входят главы государств и правительств. Таким образом, в Европейском Союзе верховенство права будет заменено бюрократами, то есть установится диктатура Брюсселя. Венгрия протестует против этого решения и делает все возможное, чтобы восстановить правовой порядок. Премьер-министр Словакии Роберт Фица направил официальное письмо председателю Европейского совета Антониу Коште, заявив, что не может поддержать финансирование украинских военных расходов. Я хочу однозначно заявить, на ближайшем заседании Европейского совета я не смогу поддержать ни одно решение по финансовым потребностям Украины, если оно включает покрытие ее военных расходов на ближайшие годы.
Я не ищу оправданий, ни финансовых, ни юридических. Я не оправдываюсь рисками, связанными с использованием замороженных российских активов, и не ссылаюсь на тяжелую финансовую ситуацию Словакии, которая не позволяет нам участвовать в планах Еврокомиссии по финансированию украинских военных расходов. Моя последовательная политика мира не позволяет мне голосовать за продление военного конфликта, потому что выделение десятков миллиардов евро на военные нужды — это продление войны. Не говоря уже о том, что использование замороженных российских активов может напрямую подорвать мирные усилия США, которые прямо рассчитывают на использование этих средств для восстановления Украины. Войцех Пшибыльский, главный редактор авторитетного центральноевропейского издания «Вышеград Инсайт», оно пишет о политике и экономике в странах Вышеградской группы, Польши, Чехии, Словакии и Венгрии, считает, что ни Орбан, ни Фице не смогут в корне изменить политику Европейского Союза относительно замороженных российских активов. Прежде всего потому, что, по мнению Пшибильского, другие европейские лидеры понимают истинные мотивы и намерения венгерского и словацкого премьер-министров. Решение о заморозке российских активов на основании статьи 122 не несет юридических рисков для Европейского Союза. Это смелый шаг, но он не предполагает юридических последствий для заинтересованных лиц, господина Орбана и господина Фица. Даже если они попытаются пойти в суд, их жалобы, скорее всего, просто будут отклонены. В будущем решение о том, как использовать эти замороженные активы для поддержки Украины, уже может стать предметом оспаривания. И оспаривать это могут как бельгийский премьер-министр, когда активы будут фактически переданы Украине и в какой форме, так и те, кто выступит против использования этих средств для формирования общественного долга. Здесь Словакия и Венгрия, вероятнее всего, будут резко против. Решение применить механизмы, предусмотренные договорами ЕС, а именно перейти к голосованию квалифицированным большинством по статье 122 договора о Европейском Союзе, это строгое соблюдение правил. Единственный, кого это беспокоит, человек, который сам стремится к демонтажу европейского проекта. Господин Орбан не искренен в своих заявлениях о правовых рисках. А лучшим подтверждением того, что решение обосновано, является позиция премьер-министра Бельгии, чьи финансовые активы находятся под наибольшим риском. И он не высказывает подобных юридических опасений, как это делает Орбан. Венгрия и Словакия обслуживают интересы России и стараются продемонстрировать Москве, что они ее лучшие союзники, чтобы обеспечить себе финансовые выгоды, которые геополитически привязывают их к Москве. Обе страны пытаются нанести ущерб европейскому единству в противостоянии автократическим вызовам, стоящим перед Европой. Они не хотят использовать всю мощь европейской экономики и политического единства. Единственный способ заставить их соблюдать правила, применять механизмы голосования и политического процесса. Но, очевидно, рассчитывать на их добрую волю и готовность присоединиться к большинству Европы мы не можем. Прекращение войны зависит от России. Именно она ведет войну против Европы. Европа хочет мира. Любое решение, которое подталкивает Россию к прекращению войны, это хорошее решение. Господин Фица здесь совершенно не прав, как и господин Орбан. И я лишь надеюсь, что это происходит по глупости, а не по злому умыслу. Премьер-министр Великобритании Кир Стармер встретился в Лондоне с главой правительства Бельгии Бартом де Вевером. Встреча прошла на фоне заявлений председателя саммита в ЕС Антонио Кошты о том, что Союз уже близок к решению по финансированию Украины в 2026-2027 годах. Связи между нашими двумя странами невероятно крепкие и на уровне людей, и в торговле, и в экономике, и в решении множества общих задач. Добро пожаловать. Для меня огромная честь и удовольствие принимать вас здесь как гостя, и я с нетерпением жду наших переговоров сегодня днем. Есть и насущный вопрос. Как мы можем поддержать Украину? На уровне Европейского Союза на следующей неделе предстоят важные решения. Но я понимаю, что мы вместе с Великобританией будем действовать так, чтобы обеспечить уверенность в том, что мы сможем поддерживать Украину как свободную, демократическую и суверенную страну.
Европейский Союз еще 23 октября пообещал поддерживать Киев в следующие 2 года, и теперь лидеры готовятся утвердить механизм финансирования на саммите ЕС 18 декабря. Главным вариантом остается использование около 210 миллиардов евро российских замороженных активов. Но проект сталкивается с трудностями. Бельгия, где находится большая часть этих средств, требует гарантий от других стран ЕС, если Москва подаст на нее в суд. Переговоры о таких гарантиях продолжаются и выйдут на ключевой этап на ближайшем заседании Европейского совета. Россия ударила по турецкому транспортному судну в порту Черноморска в Одесской области. По данным ГСЧС Украины, это турецкий балкер «Ценк-Т» под флагом Панамы. Предварительно россияне ударили по нему 2 ракетами «Искандер-М». Владелец судна – турецкая паромная компания «Ценк Шиппинг Ро-Ро», которая перевозит грузовики и прицепы. Судя по фото в сети, перед ударом судно как раз загрузили фуры. Судно загорелось, 1 человек получил ранение. Это произошло после того, как Владимир Путин пригрозил расширить атаки по украинским портам и кораблям в ответ на удары по российским танкерам в Черном море. Он даже заявил, что Россия может отрезать Украину от моря. Удары пришлись на день встречи Путина и президента Турции Реджепа Таипа Эрдогана, который призвал Москву и Киев ограничить атаки на порты и энергетику. Министр обороны США Пит Хексет отстранил командующего армией Дэна Дрискала от участия в мирных переговорах по окончанию войны России против Украины. Ранее Дрискал представил украинскому президенту Владимиру Зеленскому 28-пунктный мирный план США и должен был вернуться в Киев через 2 недели, но визит отменили. Он также должен был участвовать в переговорах Макрона и Зеленского, однако поездка снова не состоялась. По данным The Telegraph, причиной стала чрезмерная самостоятельность Дрискала. В Пентагоне посчитали, что он превысил полномочия. При этом Дрискал остается фаворитом на замену Хексету на посту главы Пентагона. Европейские дипломаты отмечают, что он мало интересовался компромиссами, которые могли бы помочь Украине, а в США его относят к группе МАГА, возглавляемой вице-президентом Джей Ди Венсом. Ранее Дрискал предупреждал европейцев о росте запасов ракет у России, используя это как аргумент для продвижения мирного плана, неблагоприятного для Украины. Если вы цените нашу работу, становитесь спонсором «Одного дня». Мы являемся независимым каналом, и для нас очень важна ваша поддержка. Подпишитесь на «Один день» и становитесь его спонсором. Ваша поддержка помогает нам оставаться независимыми. В столице Туркменистана Ашгабаде прошел саммит, посвященный 30-летию нейтралитета страны. На него были приглашены лидеры более 200 стран мира. Однако фактически в Ашгабад приехали только лидеры стран Центральной Азии: Владимир Путин, премьер Грузии Ираклий Кабахидзе, президент Ирана Масуд Пазешкиан, президент Турции Реджеп Таип Эрдоган, президент Армении Ваагд Хачатурян и премьер Азербайджана Али Асадов. Владимир Путин на правах почетного гостя обратился к присутствующим, однако, как это уже с ним случалось, не сумел выговорить фамилию президента страны-юбиляра. Поздравить всех наших туркменистанских друзей и, конечно, прежде всего президента Сердара Гурамангулыевича Бердымухамедова. Демократы в Конгрессе США опубликовали новые фото из поместья Джеффри Эпштейна. Среди них 3 снимка с участием нынешнего президента Соединенных Штатов Дональда Трампа. На одной из фотографий Трамп улыбается вместе с женщинами, чьи лица скрыты. На другой он стоит рядом с Эпштейном, а 3-я, менее четкая, показывает его сидящим с ослабленным галстуком рядом с женщиной. Когда и где были сделаны кадры, неизвестно. Также в опубликованных фото фигурирует бывший президент Билл Клинтон, экс-помощник Трампа Стив Беннон, основатель Microsoft Билл Гейтс и бывший министр финансов Ларри Саммерс. Среди снимков оказались фото интимных игрушек и средства контрацепции с надписью «I'm Huggy» «Я огромный» и изображение Трампа. Демократы отмечают, что тысячи фотографий еще не опубликованы и содержат изображения богатых и влиятельных людей, женщин и объектов недвижимости Эпштейна. Лица женщин скрыты для защиты жертв. Выход этих материалов совпадает с подготовкой Министерства юстиции к публикации официальных файлов Эпштейна 19 декабря. Сам Трамп заявляет, что разорвал связи с Эпштейном до его осуждения и не знал о его преступлениях. Британский король нечасто выступает с обращениями к своей стране и миру, но на этот раз он записал, кажется, самую необычную и трогательную речь в начале рождественских праздников. Его Величество обратился к британцам и людям во всем мире с просьбой позаботиться о своем здоровье и пройти раннюю диагностику от рака, чтобы спасти и продолжить жизнь.
До Чарльза III никто из британских монархов прежде не говорил о таких интимных и важных вещах публично. Я знаю по собственному опыту, что диагноз «рак» может быть ошеломляющим. Но я также знаю, что ранняя диагностика – это ключ, который может изменить ход лечения, дать бесценное время врачам и их пациентам. Ценный дар — надежду. Это тот самый дар, который мы все можем получить сами. Фактически, сегодня я могу поделиться с вами хорошей новостью. Благодаря ранней диагностике, эффективному лечению и строгому соблюдению предписаний врачей, мой график лечения рака может быть сокращен в новом году. Этот этап — как личное благословение, так и свидетельство выдающихся достижений, достигнутых в онкологической помощи за последние годы. Свидетельство, которое, я надеюсь, может ободрить ту половину человечества, у кого когда-либо будет диагностировано это заболевание. Но слишком часто мне говорят, что люди избегают скрининга, потому что считают его пугающим, стыдным или неудобным, даже когда они все же приходят на обследование. Но, в конце концов, они рады, что это сделали. Несколько минут небольшого неудобства — это малая цена за уверенность, которую получают большинство людей, когда им либо сообщают, что дальнейшие обследования не нужны, либо предоставляют шанс на раннее выявление с последующей спасительной помощью. Поэтому я искренне благодарен врачам, медсестрам, ученым и работникам благотворительных организаций, участвующих в программах диагностики и лечения рака. И мои особые пожелания тем, о ком эти люди так самоотверженно заботятся. Финляндия опубликовала официальное заявление Санта-Клауса перед Рождеством 2025 года. Из своей официальной резиденции Санта поделился своим рождественским желанием, чтобы люди подумали о том, как праздник может их сблизить. Счастливого Рождества всем! На протяжении всей истории Рождество объединяло друзей и семьи, деревни и города, даже целые народы и людей за границами. Быть вместе — это подарок, который мы можем как дарить, так и получать на Рождество, и, надеюсь, ежедневно. В это Рождество я желаю всем помнить, что у нас один мир, один общий дом. Мы все можем уделить минуту, чтобы подумать о том, как Рождество может приблизить нас друг к другу, как мы все можем жить вместе в мире. Счастливого и мирного Рождества! В деревне Санты в Рованиеме в Лапландии сейчас оживленно. Тысячи туристов приехали посмотреть на Санту и его эльфов. Почтовое отделение переполнено, люди отправляют письма с рождественской арктической маркой. В это время года официальный Санта-Клаус ежедневно получает десятки тысяч писем со всего мира. Спасибо, что были с нами. Подпишитесь на «Один день», чтобы не пропустить главное.